есть у каждого сердца любимое слово, и его вдохновляет это слово одно. Заключенный в темницу повторяет свобода, и заблудший в пустыне хрипло молвит вода. Красота неустанно шепчет губы урода, и голодный в бессилье повторяет еда. Одинокий, забытый, ценит слово товарищ, зла вкусивший немало, любит слово добро. Мир твердит от военных пожарищ, и любимое слово бедняка — серебро. Сирота на могильном холме, в землю пальцы врывая, «Мама, мама!» кричит, и прощения у друга спросить не успевший, этим словом прощение больше всех дорожит. Замерзающий в поле под метелицей снежной, в полусне умирания шепчет слово тепло. И слепой от рождения в своем мраке кромешном и во сне не забудет слово «свет» и «светло». Нелюбимый, забытый, о любви помышляет, суетой утомленный любит слово «покой». Жизнь истошного вопит тот, кто сам умирает. Радость тихо взывает, изведенный тоской. Но для всех нелюбимых и всех одиноких, заточенных, уставших от зла и тоски, все слова дорогие слились, как притоки, в одном слове, как в водах могучей реки. В нем свобода и радость, в нем победа и счастье, в нем голодному пища и ослепшему свет, в нем для жаждущих влага и тепло среди ненастья, в нем покой для усталость, в нем приют и привет. Это слово живое с Богом в начале, воплотившись, ходило по грешной земле, а потом за весь мир на кресте умирало, Бог его уподобил благодатной скале. Это слово все горе земли испытало, проглотило всю боль человеческих слез. Это слово конец, это слово начало, это слово Спаситель, это слово Христос. Аминь.